Про ситуацію в українському шоу-бізнесі ми поговоримо з відомим продюсером, а нині заступником генерального директора Національного палацу України Юрієм Коленковим. Пане Юрію, вітаю вас! Погодьтеся, нові цікаві виконавці на українській сцені зараз з'являються вкрай рідко. Як ви гадаєте, чому? В чому причина? Доброго Юля! Доброго утра, уважаємо телезрителі. Я на днях бачив один лозунг на рекламному постері. Там, де українці, там завжди поруч мистецтво. Ну, на жаль, не шоу-бізнес. потому что шоу бизнес и искусство это разные вещи если искусство это, это какие то черты которые человеку даны с молоком матери которые привиты ему природой и той страной в которой вырос ее глобальной культурой которая с корнями как бы вот украина это, это талант это певцы но шоу бизнес это к сожалению большая работа это труд это разум если хотите и для того, чтобы молодой талант, а их у нас очень много, очень много, но звездами, как и в фигурном катании, становятся далеко не все. Ну, кажется, что э, талановитая людина всегда пробьет себе дорогу, талант завжди выйдет. Выходит, что без продюсера не я. Это талановый. лозунг прошлого. Так. Сейчас, к сожалению, таланта мало. Мало. Нужно в нужное время встретить нужного человека. Нужно, чтобы этот человек разбирался в том, что у нас называют быть продюсером. К сожалению, это... Где его встретить? Молодым зеркам где им нужно ходить, чтобы найти нужную людину? Ну, вы знаете, нужно стучаться во все двери, участвовать во всех конкурсах идти пробиваться во все вот эти проекты молодежные, которые сейчас идут. И x фактор и Украина Майя Талант, их очень много. Сейчас прекрасный конкурс вот в Молдове проходит, Славянский базар, слава богу, еще существует. И если специалист, который, а все специалисты смотрят вот эти конкурсы, эти передачи, если они видят, если их зацепил какой-то исполнитель, они его найдут сами и этому человеку повезет. Но для того, чтобы его увидели, нужно показываться. Звичайно. Скажите, а сколько коштует выховать новую зерку, так мовити, с нуля? И сколько на это нужно часу? Можно так как-то назвать некоторые цифры? Ну, времени нужно, пожалуй, год-два, и при, конечно, плотном таком финансировании, цифру я не могу сказать точно, потому что у каждого по-разному. Если это в Украине, эта цифра может быть и стоит 200 тысяч долларов, если это Москва, то это полмиллиона, миллион может быть, вот, приблизительно, может быть, подороже даже, чем на Западе. Потому что везде свои расценки, везде как бы, свои правила игры. В основном эти правила игры диктуют телевидение потому что телевидение – это единственный фактор для того, чтобы человек стал популярным. Вы можете снять суперклип у гениального режиссера, э, будет мировая голливудская звезда, может быть твоим партнером по клипу, но если этот клип отснимут, и ты его положишь на полку, и не будешь его ротировать, не будешь показывать, не придет популярность, и он тебе не поможет. Пане Юрі, ось ви бачили сюжет, який склався ситуація. Яка склалася з океаном Ельзи. Скажіть російським виконавцям, які таки заполонили вже українську сцену. Варто чекати чогось подібного? хто у них організатори концертів. Виноват не Вакарчук, виновата не московская публика. Я считаю, что виноваты организаторы, потому что, как бы, очевидно, не было каких-то разрешительных удостоверений. Очевидно, что-то было э, не просчитано. И все-таки политический фактор имеет, я думаю, здесь э, имеет место быть, потому что это ну, произошло именно с украинским исполнителем. Найти придраться можно всегда, к любому, но вот именно кассовый концерт, рейтинговый концерт. В Украине я не представляю себе такого. Все... Осень, вы, я, чиновник, московские, так, все московские исполнители, которые выступают на приличных площадках, я представляю площадку, Дворец Украины, Национальный дворец Украины. Проверяете По определению не может быть такого, потому что перед тем, как заключить контракт с исполнителем, мы проверяем все абсолютно. Отношение промоутера, который принес так. письмо на проведение концерта с этим исполнителем, у него должен быть контракт. У него должно быть разрешение на проведение гастрольной деятельности, то есть он должен быть предпринимателем определенной рамки отчетности, где предусмотрена гастрольная деятельность. При наличии контракта, авторски прав на исполняемое произведение и разрешение на гастрольную деятельность, он, у него зеленый свет и ничто не может его нарушить. Но я хотела запитать, а вот, хиба у журналистов, у спортсменов, у у виконавцев, не есть какие-то преференции на работу где-то за кордоном? Э, вы понимаете, у нас все очень еще в полупрофессиональном состоянии. Если московский артист приезжает, у него есть 10 бумаг, и нужную он вытаскивает, она у него готова. Мы начинаем эти бумаги создавать, выезжая за границу. Потому что сколько наших за границей, давайте посчитаем. Был Данилка, Ани Лорак, Тая Павалей, вот такие Анельзы, слава богу. Ну кого еще назовете? Все, понимаете, у нас нет опыта выезда и таких концертов э -э -э, в столице. в Москве, Росії, где к Украине сейчас И, естественно, сыграли на тому, що нашли, нашли, нашли. кто-то не доработав, тобто після цієї ситуації жорсткішими вимоги до російських виконавців у нас в Україні не будуть? Ну ні, конечно, ми не можемо отвечать Это не граница, это не граница, где поляки пропускают 10 машин за час, потому что мы пропускаем 10 польских. Мы не будем мстить друг к другу. У нас все-таки главное это культура и искусство, это все равно наши коллеги. Просто нам нужно обращаться к юристам, нам нужно стать наконец-то цивилизованной нацией. И если мы едем за рубеж и знаем, что у нас будет там концерт, мы должны подготовиться на все 100 и иметь ответ на любой вопрос. И все Видно. будет нормально. Пане Юрий, вы сейчас на административной работе, и часу у вас бракует, возможно, для новых проектов? Выстачает сил на что новое, на творчество? Э, силы заканчиваются. Вот сейчас собираюсь в отпуск, но я очень люблю свою работу, она мне очень нравится. Вот. И я счастлив, что сейчас я могу приложить свою руку и вместе с Михаилом Андреевичем Кулыняком, который сейчас возглавляет Дворец Украина, мы открыли сейчас шанс для украинских исполнителей, которые боялись зайти на главную концертную площадку Украины, они а сейчас в очереди на проведение концертов в наш дворец. Это и Гарик Кричевский, и Виктор Павлик, это Наталья Валевская, это Ива Бобул, это Виталий Белоножка. Недавно прошел концерт дуэта с Витязь. Когда вы вспомните, чтобы за неполных три месяца было столько украинских исполнителей на главной сцене страны? Вот. Такого не было никогда. Поэтому это наша большая победа, и ради этого стоит трудиться и плохо себя чувствовать, потому что потом ты испытываешь такой кайф, когда Біток, когда аншлаг на украинского артиста. Это просто замечательно. Я вам бажаю сил, натхнення творчої такої наснаги, і вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час і звітали до нашої студії. Доброго банку України. Дякую.